Так, ребята, ну вот сегодня я приехал к Коле. Сейчас будем тестить камин. Говорят, в плохую погоду тяга рушится. Плохая тяга. Так, ну что, я тут приготовил мокрые дрова, порубил их. Оль, ну ты как думаешь? Что, у нас получится разжечь? Я думаю, что все получится. Получится все? Да. Ага, сейчас попробуем. И сильнее можно? Ну конечно, открой сильнее. У нас там уже все прогрелось. Сейчас дым сюда не пойдет. Вот, еще подкидывай. Еще? Ну конечно, штуки 4 хотя бы закидывай. Давай сожгем уже эти доски. Очень жарко. Ой, молодец. Давай Очень еще одну. жарко. Давай еще одну. Мне кажется, мне тут сейчас вывалится.